Вася, слышишь, а твоя жена во время секса кричит? Да бывает, говорит, последний раз так орала, когда меня соседка в подъезде застукала, что ужас просто. Съемная квартира, снимают порнофильм, камеры, все. Актер, значит, на актрисе, работает, значит, она в такт стонет, там, это все снимают. Потом камера так медленно-медленно наезжает на актера. Актер поднимает голову прямо в камеру и говорит, Блин, извините, текст забыл. Алкоголь убивает только нервные клетки, а остаются спокойные. Когда выпьешь, ты так начинаешь понимать, сколько людей именно в этот момент ждут твоего звонка по телефону. <laughs> Еще 50 грамм инвестиций, и я недвижимость. Все. Мужик э, после страшной пьянки просыпается утром, кошмар, голова просто раскалывается э, во рту, вообще непонятно, что происходит, как будто бы непонятно, что вчера и пил. И понимает, что встать с кровати не может, сил нет, все мышцы скрутила И он шарик. Шарик. Шарик подходит к нему такой. «Э -э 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 -э. Ищи! А я вот, когда напиваюсь, я никого не боюсь, что даже жены. Не, ну до такой степени я еще не напивался. Девушка, выпейте с нами водочки. Нет, спасибо. Не хочу градус понижать. Я занимался в карате когда-то. Вот в 80-е, 90-е, период был, все смотрели Жан-Клода Ван Дамма, Джеки Чана, ну и, естественно, я тоже попал в эту волну восточных единоборств и занимался карате. По каким-то причинам я переехал, уже точно не помню, я перестал заниматься карате, но очень-очень хотелось. И мне мой папа говорит, слушай, Артем, я нашел отличнейшее место, классный преподаватель, крутой, я только, ну все круто, после перерыва там пару месяцев нужно идти заниматься. Я прихожу, занимаюсь, это оказалось, я не сразу понял, это оказалось огромный гимнастический, гимнастический зал акробатический. Я захожу в раздевалку, значит, ребятки, там, типа, привет. Ну, обычно как, люди как, друг друга не знают, но солидарность, вот эта вот спортсменка, спортсменная солидарность, так и здравствуйте, здравствуйте, привет, привет. Они все переодеваются обычно в репетиционку, там, как штанишки, футболочка. Но я думал, я занимаюсь, пришел заниматься карате, значит, на гимнастику. Я вот, значит, переодеваюсь, значит, полное модирование, кимоно, пояс, раз, все. Ть, ть. И первое, это оказалось гимнастикой. И вот первый урок гимнастики я получал... В кимоно. Все так серьезно на меня смотрели, так, там, стороной обходили Папа пошутил, хорошо вообще, привет, респект, папе, спасибо. Вот, это было стонно. А преподаватель по тагимасе пришел, слушай, а что ты это в кимоно пришел? А я ему объяснил, ну вот как-то папа пошутил. Он такой, понятно. 93 й год мой первый опыт работы монтажником как сохимический комбинат. 15-летние, в общем, такие двойность в цеху было 15-летних. Ну и доверить нам работу особо сначала как-то и страшно было мастерам. И тут один мастер, ну мы уже начинали как-то общаться с коллективом, получалось. И тут мастер решил нас, ну якобы пожалеть. Ну, Пока создавалось такое впечатление. Вот и он говорит: "Так, мальцы, а для нас не в привычку было, очень рано. Так, мальцы, вы идите спать за там забор. Будет идти начальник, я или болт, или электрод кину просто в забор, оно грюкнет, и вы сразу подрываетесь и что-то делаете. Вот создаете видимость работы, чтобы, ну, там, не надо думать долго, раз и и работаете." Ну, им хорошо. Все, договорились, договорились. Лежим, спим. Я не помню, что делал второй, когда залетел электрод. Я же подрываюсь с соны, вижу два уголка на 32-х, хватаю их и начинаю идти просто из цеха с этими уголками. Я же работаю. Я иду, а сам так потихоньку надо же посмотреть, а где начальство. В это время я оборачиваюсь, стоит мой мастер. Рядом весь цех, всех привел посмотреть. Выглядело это примерно так. Внимание. Все готовы? Да. На. Раз, оп, двое выходят. С уголками. А я а я иду и понимаю, стоит толпа, все ржут и спрашивают, а куда уголки несешь? Я говорю, ну ты... Такой случай был. Киевская маршрутка, да, анекдоты жизни. Я захожу раз в жизни, хотел проехать на маршрутке, захожу, вдруг слышу разговор... Уже пожилых достаточно людей передо мной. Они что-то шепчутся, переминаются, оглядываются на меня. И тут э, женщина говорит мужчине, да какой Эль-Кравчук, я тебе говорю, это не Эль-Кравчук, это приятный молодой человек, который рассказывает анекдоты. Да, молодой человек. Я говорю, да, я рассказываю анекдоты. Но я же тебе говорила, какой Эль-Кравчук, он же ужасно выглядит. Надеюсь, Элькрамчик не обидится, мы с ним дружим.